комментарии комментарий по сегодняшним событиям. Дело в том, что сегодня ночью, ориентировочно в 2 часа ночи, была совершена попытка покушения на Павла Гумарева. Проезжающие, мимо машины со стороны университетской вышли люди и произвели выстрел из подскольного гранатомета в сторону нашего девятого этажа, которое занимает народополчение Донбасса и общественно-политическое движение Новороссия. По всей видимости, они целились именно в одно из окон и планировали попасть в рабочие кабинеты. Дело в том, что Павел Горин сейчас очень много работает, задерживается до глубокой ночи, часто и э, ранее ночевал в этом здании. Вот. Э, заранее службы безопасности по Алгорию получил информацию, что возможно покушение и заблаговременно вывезло его в безопасное место. Ну, в настоящее время, как вы видели, он в удовлетворительном состоянии, э, готов работать, готов бороться на благо Новороссии для создания нашего государства, для создания истинного народовластия и социальной справедливости. То есть э, это покушение оно, э, не повлияло э, на его решимость продолжать борьбу. Конечно, кто за этим стоит? Вопрос открытый, потому что противников э, Новороссии как э, возрождающейся такой э, структуры, общности, да, идеи противников достаточно много. Э, в принципе, э, в ближайшее время э, наше подразделение общественного крыла перейдет в другое здание, в другое помещение где будет обеспечена полная безопасность. Мирослав, откуда, откуда, Мирослав, они знали расположение э, кабинетов? Они ведь знали, где сидит Павел Губарев, расцелились туда, там нет ли такой утечки информации? Свои, э, из своих мы слю? подозреваем, что они не знали 100% расположение кабинетов, да, и, собственно говоря, никто не знает, <с> где находится Павел Губарев, да. э, Поэтому э, благодаря этому в том числе не было пострадавших, пострадавших, слава богу, mm -hmm. не было. Выше было стекла в ближайших помещениях, слабо там никто не находился. пытались попасть непосредственно в окно, в окно кабинета, потому что там буквально 50 сантиметров, может 70, не хватило для того, чтобы попало в окно, и тогда эффект был бы немного другой. выпуски, финансируемые Ренатом Ахметом, выпуски этих газет, где чернили на всех полосах Донецкую Народную Республику, референдум, выбор народа, то неудивительно, что возникли вопросы у властных структур Донецкой Народной Республики. возникли вопросы к редакторам этих изданий, которые продолжают свою политику по очернению, то есть по дискредитации республики, находясь внутри ее.